Всем привет, друзья, с вами я, Данил, и будем играть в Майнкрафт лайфхак для вас, как создать костер. Ну, я сейчас вам все объясню, как сделать костер и как оно выглядит. Вам точно понравится. Не смейтесь над моей скином, потому что у меня не может загрузиться скин. Это странно. Ну да, верхний вниз, это плохая идея, как всегда. Вот наша карта. Вот наш... Вот это месте наши лайфхаки. Первый у нас по... Так. Про костер. Так, я вам сразу подготовил, ребят. Ну... В этом выпуске мы расскажем, как сделать костер. Ну... Не знаю, что это. Ладно. Как делать костер, я вам все расскажу. Если вы не поняли, как я это сделал, это очень просто. Так, сразу, ну, как вы... Вот так, да? Так. Да, вот так идете и нажимаете на позу. И вот разные позы есть. Да, это разные позы. Вот так танцуй. Герой. Ну, как так сидит. Ладно, все, погнали. Так, ну что тут делать? Не позвоните, что он тут делает. Ладно, берем. Вот тут наши материалы. Первый, нам нужен стойка для доспехов, забор, блок травы, рычаг и поршень. Или просто землю. Во-первых, вы надо... Ну, вы можете сначала... Так, давайте, во-первых, вам надо, ну... Третьим блоком поставьте тут забор. На третьем блоке. А если хотите только палочку, тогда просто... Ну, на четвертом поставьте. Ну, ставьте. Не знаю, почему-то он не ставится. А вот ставьте. Так, как его сделать костер? Вам надо стойка для доспехов. Снова. Ну, на палке не обязательно просто так делать. Обязательно делайте несколько раз. Вдруг, наверное, вы что-то пропустили. Все готово. А вот этом тоже сделайте так. Вы можете расстояние просто на один блок, или на 2 блока, или на 3. Окей, вы так сделали, да. А теперь ставим поршни. Тут уже темнеет, ребята. Кстати, если вам нравится вот эта заголовочка, ну, то есть, как видно, ну, пишите в комментариях, как вам это нравится. Ладно. Это не так. Да не рычаг. Наверное, уже поняли, для чего рычаг. Чтобы включить. Я что-то не понял с палочкой, ну ладно. А, там надо что-то... да, надо там каменный. Ну, во-первых, у вас теперь есть костер. Вы можете прям вот так сделать. Или просто факел поставить. Ну ладно, вы, наверное, все поняли. Наверное, на этом лайфхак надо вот это вот. Еще раз лайфхак закончился. Присылайте лайфхак. Ну, что-то, как сделать что-нибудь. Ну, например, ну, что-то сделать. Завтра я буду лайфхак на батут.
И вот я сюда положу и так, пока не всем пока. Я опять подожду, как забыл. Подпишитесь, поставьте лайк. Ну, если вам понравилось. Я что-то слышу, ребят. А вот он. Ладно. Я думаю, может это что, слизень? Ну да, это как слизень. Если хотите новую такую заголовочку, скажите мне и где, что происходило. Ну ладно, до свидания.